Никогда не смущайтесь задавать доктору волнующие вас вопросы, даже если речь идет о ночном храпе. Врачи это заболевание называют синдромом обструктивного апноэ, который ведет к опасным остановкам дыхания во время сна. Как справиться с этой и другими проблемами нарушения сна, сегодня в нашей программе расскажет доктор медицинского центра «Эталон Мед» Евгения Большакова. Врачу-кардиологу часто приходится сталкиваться с проблемами нарушения сна своих пациентов. Тем, кого беспокоит храп, кто просыпается от остановок дыхания во сне, она рекомендует пройти кардиореспираторное мониторирование. Сегодня это один из основных методов диагностики храпа и нарушений дыхания во сне. Для проведения этого исследования больной человек надевает аппарат холтеровского мониторирования, который снабжен дополнительными датчиками движения грудной клетки, дыхания и уровня кислорода в крови. Вот так выглядит запись этого исследования, которую расшифровывает доктор. При проведении кардиореспираторного мониторирования на экране мы выводим вот такие вот данные. Это дыхание, движение грудной клетки, это носоротовое дыхание. Здесь видно, что человек подышал и не дышит, подышал и не дышит. Большая пауза. Целых 1,5 минуты человек не дышал во сне. На фоне этого снижается уровень кислорода в крови. А тогда, когда человек дышит, мы видим высокий уровень храпа. В общей сложности у человека, чью запись расшифровывал доктор, аппарат зарегистрировал 112 остановок дыхания во время сна. Если их суммировать, то 1,5 часа пациент совсем не дышал, а его мозг вместо отдыха решал серьезную задачу – как не умереть и где найти кислород. Со временем при систематической нехватке кислорода по ночам и отсутствии качественного сна развиваются артериальная гипертензия, сахарный диабет, ожирение. Нарастает снижение памяти, но главное – кратно увеличивается риск сердечно-сосудистой смертности. Поэтому сегодня важно следить за качеством своего сна, чтобы уберечь себя от серьезных проблем. Этот синдром можно вылечить. 30 лет назад придумали замечательный аппарат, он называется СИПАП-аппарат, который под давлением подает кислород человеку, и во время ночного сна остановок дыхания не происходит. На фоне лечения этим чудо-прибором храп полностью отсутствует. Сон становится глубоким, освежающим и, что немаловажно, бесшумным. Через месяц такой терапии отмечается также нормализация артериального давления, в норму приходит сахар крови, ускоряется обмен веществ, снижается вес, и люди чувствуют себя бодрыми и счастливыми. Давление перестало беспокоить, и показатели крови намного улучшились. Снизился вес. Насколько, скажите, этот аппарат удобен? Вот спать все-таки с аппаратом многие не решаются. Абсолютно не беспокоит наличие аппарата. Сон улучшается, это самое главное. Еще одно интересное и малоизученное состояние, которым занимается доктор Большакова – синдром беспокойных ног. Это неврологическое расстройство встречается довольно часто и значительно снижает качество жизни людей. Проявляется это расстройство, как правило, при засыпании, либо при длительном вынужденном сидении, например, в кинотеатре или в самолете. И оно проявляется труднообъяснимыми ощущениями в ногах и руках, сопровождающиеся непреодолимым желанием шевелить руками, ногами, двигать ими, а также ощущение ползания мурашек, покалывания. Все это приводит к проблемам с засыпанием, к бессоннице, к нервозам, к повышенному такому возбудимому нервному фону. Снотворные и успокоительные в этом случае, как правило, не помогают. И только врач может поставить диагноз и назначить качественное лечение. Для этого врачу необходимо провести комплексное обследование пациента, прежде чем назначить ему индивидуальную терапевтическую программу. О том, что она существует, знают, к сожалению, не все больные с синдромом беспокойных ног. Многие из них живут с ними годами, привыкая самостоятельно решать свою проблему. Нелли Михайловна Барсукова 20 лет страдала этим недугом. Я сплю, ноги не дергает и ничего, спокойно, в общем, сплю. Насколько улучшилось качество жизни? Как вы сейчас На 100%.